Мой сын Немальцев, Руслан Владимирович, 1974 года рождения, добровольцами со своими соседями, одноклассниками, они пошли на фронт. При наступлении 15-16 марта они пошли по Верхнему мосту, как я знаю, они шли, но назад тогда ихняя группа, никто не вернулся, и они считались пропавшими без вести. Подготавливали нас, пригласили на перезахоронение. Это было, конечно, страшно смотреть, не все могли подойти. Там были представители власти. Лакербай Леонид Иванович помогал, участвовал в этом. Было очень тяжело. Это все-таки были дети, нужна была какая-то и поддержка, и все. Первая встреча с Леонидом Ивановичем у меня случайно состоялась. Я проходила мимо нынешней администрации. На встрече шел Леонид Иванович. Он на меня стоял и смотрел. Потом говорит: что с вами? Вы ранены? Я говорю: нет, у меня контузия. Это было после мартовского наступления. Он говорит: идемте со мной. Он меня взял за руку, и мы поднялись с ним наверх. Пишите заявление, говорит, о финансовой помощи. Мне было стыдно, не хотелось, но он меня заставил это сделать. Поезжайте, говорит, отдохните недельку. Он мог пройти мимо, сделать вид, что не заметил или еще что-то. Но это его человеческое отношение меня просто удивило. Он очень хорошо запомнился, когда мой племянник поступал на экономический в Нальчик. В Сухумском Агу шли экзамены. Он очень хорошо знал математику. И непосредственно вот Лакербай Леонид Иванович, он как бы врезался в мою память, сказал: этот мальчик будет учиться. Это послевоенные годы. Человек такой вот открытой, большой души. Таких бы побольше нам людей, отзывчивых, добрых, понимающих. В наше время вот мало таких людей, которые со всей душой к тебе относятся. И всегда он на своих постах был достойным человеком. Он и сегодня принесет нам пользу. Если мы сумеем сделать достойный выбор, у нас будет сильный парламент. Не АОТНХ, не брат-сват, не сосед, не родственник, а по уму выбирать депутатов.